Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы пришли опять в лес, наш любименький лесочек. Так вот, сегодня мы будем лепить снежную вазу. В принципе, это быстрое занятие, так что не заставит себя долго ждать. Пауза. Базу для нее, ну это базис, как бы, основа. Базу, да. Ну, бейс. Просто. Что, ставить тогда? Что-то как будто... Сейчас, короче, мы его туда-сюда. По кругу. Да. Чтобы оно не было таким. Спокойствие. Въеб... Ты прям вот... Ну, как будто вот. Ну вот. Сейчас еще... Короче, ребята, мы призываем вас не трогать лес, не портить природу, потому что деревья дают нам тепло, кислород и в целом, но они живые, это понятно. Так что деревни никогда не рубите и пользуйтесь только поваленными, либо какими-то уже чем-то таким, либо не живые деревья. Вот такие деревья рубить, например, нельзя, потому что живое. Мы будем использовать в своих роликах только поваленные деревья. Только, они такие, они будут не совсем трухлявые, чтобы нормально все было, чтобы дом был прочный. Вот. Но и не живые, чтобы не портить природу. Будем использовать такие. Где собака? О! Смотри, что есть. Тихо! Смотри, он сейчас насыпал. Не надо, Рома. Не надо, Рома. Не делай этого, нет! Он как будто хотел так уже. Он прямо, было такой собака. Ладно. Мы будем лепить голову потом. В общем, мы сделали нашего снеговика. Снимаешь уже? Да. Сделали нашего снеговика Бориса, как бы, Почему это же баба? А? Баба. Сейчас я ему дам. Ты в смысле, мы хотели сделать? Зачем? Ну ладно, давай. Сейчас мы сделаем кое-какие изменения. Интересного характера. Сейчас все будет. Ну что кому-то? Нельзя. Да, нужно про лес больше делать. Да, все так уже сделать. Чего? Сам написали сюда? Это кому-то глаза и рот. Ладно, тише. Покушай снежку. Да не ты! Вот все, будет нормально. Она улыбается, смотрите, ей все хорошо. Включи фонарик. Сейчас, может, видит. Она так упорно выглядит. Ну, как будто готово. Все, и дальше тебе. Я хочу сфоткать это. А не это.
Съемка идет. Да. Я, короче, там сделал нарезку, как мы делали. Что вообще мы делали? Ладно, погнали, нужно... Ветки? Не, подожди. Нам нужно свет положить вот вокруг этого штучки, чтобы... Сейчас рассказывай на камеру. Ага. Если вы делаете костер зимой в лесу, у вас нет рядом камней, чтобы как-то обезопасить лес. Ну, как бы шанс возгорания маленький, потому что везде снег, везде тут холодно. Зачем? Везде... Тут ничего нет. А? Зачем? Что зачем? Тут нет ничего. Что может разгореться? Слышишь? Просто сделал, чтобы было уютно. Понял? Ну, такой кружочек будет. Ну все, я думаю, это хватит. Ну что, да. Идем за ветками. Погнали за Ветки. елкой. Ветки. Где у нас дом? Там же? Нет. Где? Я... В какой стороне? По-моему... Нет. Вот, Так, время. Маньяки, идем. ты сама. Ну это дефолт, постоянно все лагает. Да, хохол. Вот. Куда? Тут тоже есть. Да. Так, ребята, сегодня мы сейчас разводим костер с нашим оператором, Беданчиком, и со мной Зоризом. Такой у нас прекрасный лес. Здесь собака. Подожди, а ты брал с собой собаку? Ты брал с собой собаку? Нет, я и дома сидел. А кто это? Где? Вот. Кто это? Кто это? Самое. Сейчас мы будем потирать попы друг другу. Вкусненько? Да. Найс. Вот мои руки, кстати, вот такие вот они. Мы уже устали чуть-чуть. Ну, в принципе, сейчас мы сделаем костер, и все будет супер. Че? Чё? Да ничего, нормально вообще. Не представляешь, Рома, профессионал. Профессионал. Так вот. Работаю, профессионал. О. Найс. Давай, ставь это, клади. Блядь, стоп. Нет, так не думаю. Все будет сейчас? Сейчас будет. Сейчас будет. Ай, привет. Все будет? Сейчас будет. Ну сейчас будет. Ну сейчас будет. Кто здесь? Я. О нет, видам здесь. Найс. Вот, сейчас будет. Сюда. Сейчас будет. Вот ждется. Ой, еб... Не, скорее всего не получится. Можно подкидывать, да? На. Быстрей, быстрей, быстрей. А кого около? Что ты делаешь, мужик? Я Кого? Ты ему еще и потащил. Клади эти наши маленькие ветки. Так вот они. Почему что? Ну вот, оно сейчас разгорится. Вот тухнет. Отухнет. Отухнет. И главное, наши эти штучки-то положи близко туда.
Вот, пошло дело! Нет, потухнет. Нет? Потухнет. Потухнет? Потухнет. Огурок, смотрите. Ага. Вот. Давай туда его. Туда его. Бля, подожди сейчас. Сейчас должны растопиться. Ну, в общем, вот. Наша последняя попытка зажечь костер. Сильнее надо. Вот что он. Это последняя спичка была? Нет. В общем, мы... Видишь, оно начало гореть. Маленькие штучки начали гореть. Кстати, наверное, надо было чуть подождать, пока просто влага испарится. Типа, первую чуть закинуть, знаешь, типа туалетную воду. И потом уже... О, горит чуть-чуть. Вот, видишь, нужно ее раскрыть, мужик. Раскрыть? А, все, смотри, начал подожжаться снизу. Смотри, начал снизу подожжаться, мужик. О. Пошло дело. Космический коробок туда, короче. Да. Хотя, кстати... Всем привет, подписчики. Это наше первое видео. Что первое? А, да. Ты вырежешь? Ну. Так вот. На этом канале мы будем снимать процесс с постройки нашего дома в лесу. Будем строить дом из упавших деревьев, ну, почти сгнивших, так как нужно беречь природу, и мы не будем ничего ломать, мы не будем заниматься вандализмом. Так вот, с чего все началось? Рассказывай. А? С чего все началось? Рассказывать? Да. Короче, все началось, когда мы были в молодости, были очень молоды, глупы, вот. И, ну, я ходил тогда в лес, еще в соло, вот сейчас теперь с ним. Ну, там много еще чего произошло, люди менялись постоянно, да, время шло. И, получается, мне в голову пришла идея купить себе термос, получается, ходить с ним в школу и в лес, типа, в школу там можно чай делать, ну, прикольно, типа, свой чай вкусный, типа, не вот этот школьный, невкусный. Да, вот, ну, я купил себе, собственно. Но была, конечно, проблема, что я взял слишком большой, я взял 2 литра, ну, пожадничал, и там было, ну, он был тяжелый, во-первых, вот, в школу с ним было не очень удобно. Вот, и потом, ну, типа, мы с ним начали ходить, там, типа, по лесам, я его позвал, типа, в лес первый раз, и мы пошли, там, пили чай из термоса, вот, общались, там, ну, костер мы ничего не дадим. Вот, кстати, мы должны были с костром рассказывать это все. Но мы не смогли его развести, так, видимо, обидно. Вот, без туалетной бумаги, дальше. И, получается, нам пришла идея, типа, построить домик. Ну, вот мы тогда еще начали строить домик, мы там уже заготовки там сделали, вот нашли там упавшие деревья, там вот это все, принесли их, там расчистили путь, что-то типа такого, убрали там все лишнее, кустарники. Вот, и сейчас мы тут сидим, короче, записываем вот это видео для канала, вот первое. Да. Вообще наш дом находился в довольно людном месте, ну как сказать, просто там была четко протоптанная тропинка, по которой ходили очень много людей с собаками, там, ну, люди, которые занимались не очень хорошим делом, профессией, так сказать, наказуемой уголовно, вот. И поэтому мы решили перенести дом на другое место, в итоге мы походили, выбрали место. Теперь будем строить дом здесь. Здесь чуть подальше, здесь так более спокойно. Здесь вроде нет следов людей, никто сюда не ходит. В основном там все останавливаются и уходят обратно. Вот. Значит, на этом канале у нас будет процесс постройки дерева. Ой. Будет процесс постройки дома. Будем показывать, как мы будем строить, и потом в итоге, что у нас получилось. Возможно, мы кого-то еще с собой возьмем, кого-то привлечем к этому делу. Кто-то может согласиться, потому что вдвоем, конечно, круто, но если еще будет много людей, будет легче и веселее. Вот.
Ну и в целом все. Думаю, для первого видео хватит. Чё? Ладно, тогда всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь, рассказывайте друзьям, ставьте колокольчик. Если вам правда будет интересно за этим следить, то пожалуйста. Надеюсь, там не закроют комментарии. Почему мы должны закрыть? Дети, да, ну, если дети в кадре, то закрывают комментарии. Если лица детей в кадре. То есть. Ну, мне лично 25. Мне тоже 18. Уже есть. Так что. Ну, просто болеем такой болезнью, ну, карлики, то есть с лицом там проблема, поэтому вот. Ну, паспорт мы показывать не будем на видео, поэтому, ну, в общем, надо мне 18. Ну ладно, тогда все, давайте, всем удачи, всем пока.